Ну и что я еще хотел показать, вот пример, у нас короб, подрезка его пилкой Wood Metal. Практически, ну фактически на весу работа. То есть мы можем делать и под углом. Смысла использовать вот такую модель под эту же задачу. Давайте попробуем, насколько она эргономична. Такую же самую задачу. Это надеваем. Ну, разницы никакой нету фактически. Но то, что она тяжелее и с проводом, это влияет на удобство работы.